У нас сегодня распаковочка двух маленьких посылочек. Ну, в одной мы примерно знаем, что это у нас. У нас тут получается, сейчас откроем, посмотрим. Там должны быть коннекторы для питания. Так, все, тут пусто. Да, это у нас разъем, коннекторы для питания. Это у нас идет XT90. Сделай фокус, дерни. Не попал. Ну, прям на желтую сделай. О, да. О, XT90. Обычный простенький наборчик. В комплект идет. Идет у нас столько. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10 штук, 5 пар получается. Папа, мама идет. Вот такие вот разъемчики. Так, дальше у нас здесь вот эта вот посылочка. Тут по идее должен быть аккумулятор. Но что-то оно слишком легкое. А тут приехал. Это не аккумулятор. Это не аккумулятор. Это прикольная такая штучка. Это такая штучка. Это такая штучка. Компас? Это термометр, компас и гигрометр. Кого? Это в машину. Машину? Да, в машину температуру, влажность смотреть. Компас? И компас, компас, чтобы не заблудиться. Вот показывает на север. Все правильно, у нас север с той стороны. Да. А восток? А юг с другой стороны. Ну, даже шар крутится? Не, он внутри сам крутится, там магнит с одной стороны стоит. Намагниченный. Крепится, крепление у нас идет вот такой вот подвижный шарнир. Здесь двухсторонний скотч наклеен уже. Датчики? Да, и тут просто датчик клеишь его влажности. и двигаешь, как тебе удобно, так поставил и да, и регулируешь. Оно нету фиксации, нету никаких, просто оно идет туго просто двигается и все. И выбираешь положение, как удобно. Температура 21. Ну, примерно, да, так и у нас она и есть сейчас. А это что такое? Это влажность 60 с мелочью процентов. 65 где-то. Все, на сегодня распаковочки закончились. Всем спасибо, всем пока.